Отойдите нахуй от канистры. А я говорил, вот не надо лёгкий. Ёпта, бля, бензина-то нету больше. Охуенный костер. Да, блядь. Охуенный костер. Подбрасывай дрова туда. Ну чё, у кого решетка? О, Макарена! А что-то у вас не горит нихуя. Видишь, вот как ловко получилось. Женя, где тренировался? Да, сапоги-то теплые. Профессионально. То есть бензина у нас мало, да? Так, пора, цензура, дети, молодец. Окей.